Вот такое небо. 19.03. Плюс 3, около 8 утра. Люди вот должны это понимать. Тут тоже такое небо. Должны сначала понять, что Со всех сторон какое-то такое небо. Они делают коллекцию. Потому что сейчас Вот там. заказывается товар под Россию, и моментально вернуться не могут. А Голубое и такое никогда, грозовое. Того. Уникло, мне интересно, Так вот. Когда я последний раз ехал на работу по ЗСД, и солнце вот так светило. Где-то полгода назад плюс-минус. Обычно темень была, да? Плюс 4. Подстава для тебя. Нацепи нормально, сейчас дернет, блядь. Другой. Удержал. Бля, сейчас На соплях, нахуй да. тебе, смотри, блядь, на соплях он, блядь, висит, она тебе как ебашила бы, блядь. Да нет, Вот эту фигню тяни. нормально. А солнце греет, прямо греет днем. Хотя плюс 4 всего. Но свежачок такой есть, да. Ну и тепло все равно. На солнце жарко. В будке сидишь, вообще жара. Хочется постоянно проветряться. Приоткрывать тут. Туда все. Так, обзорчик. Подогнали мне тут. Племяшка подогнала мне из чайного магазина. Там работает такую вот бутылочку. Вот такое двойное дно. Это стекло двойное. В чем прикол? Сейчас покажу. Как-то так. Крышечка. Сюда налили воду. Причем горячую воду льешь. Горячий кипяток. И как бы держать вообще еле тепленько. А, сюда даже горяченькое. Точнее, еле тепленькое стекло. Вот. А это вот что, крышка такая хитрая. Вот такая сеточка. Сеточка здесь, сеточка здесь. Еще мы берем вот так вот. Еще откручивается крышка, вот так разбирается она. Тут тоже сеточка. Она такая двухсторонняя. Можно и здесь закрутить, и здесь закрутить. Вот здесь такое вот оно. Выемка. Сюда кидаешь чай. Любой. Опа. И вот так оп, закрываешь потом. Плотно тут все на резиночку. Чик, она закрылась. Сюда наливаешь, да? Горячую воду, кипяток там, кому что. И потом вот так вот наливаешь крышку. Закручиваешь крышку. Тут чай, да? Сеточка там между, помним, да? И потом, опа, фокус. Вода пошла через сеточку сюда, где чай. Ну, мобильная такая для заварки. Даже не кружка, бутылка получается. Бутылка. Я забыл, сколько она объем вот это. Забыл. Чуть ли не 0,5, по-моему. Вот. Сюда наливается вода, и здесь пошла процесс заварки. Это уже она заварилась. Такой такой желтого цвета вода. Чайный цвет, скажем так, желтый. Что я говорю. Потому что он слабый такой. Там у меня уже это второй раз я залил, кстати. Второй раз залил. У меня там пакетик травяной. Пакетик я положил из вкусвилла, да. Ну и китайский там чай в гранулах, он уже растворился. Видно, да? Так вот это выглядит все примерно на солнце. Это уже, да, второй заход, я уже мешал все. Ну и вот она так позаваривалась, это вот ушла она вот сюда. Потом берешь его, переворачиваешь. Чуть-чуть так встряхиваешь, чтобы через дырочки прошло, через ситечко это. Чик-чик-чик. И вот заваренное смешивается с чистой водой. С незаваренной, скажем так. Чистая вода, да? Тоже под сомнением, можно сказать еще. Так это все выглядит. Потом так опа-опа сделал. Вода ушла. Так, берешь, откручиваешь.
Это и вот держишь еле теплое, а тут горячее, надо быть осторожным, короче. Пить уже можно. Главное тут, я сейчас налил до самого верха, не надо так делать. Надо вот доливать, наверное, вот посюда. Потому что поверх налил, оно там взбаламутилось и как бы потом открывал и потекло по рукам. Опасно, блин. Оно вспенилось чуть-чуть. Не вспенилось, как бы, но реакция пошла и битком было набито. Вода налита. И все, вот так, опа, закрыл. Все мобильно. Мобильная история, все. Опять пошел или дозавариваешь. Это она еще как термос, тут долго остывает. Единственное, что вот здесь вот простое стекло, оно и горячее. Вот это здесь горячее, здесь еле-еле теплое, здесь еле-еле теплое, здесь горячее. Единственное, что вот это как бы могли тоже, наверное, мне кажется, сделать более тоже двойное стекло, как здесь. А то получается, блин, это тут она остывает, и тут горячее, не прикоснуться. Ну так, чуть-чуть подзаварил еще раз. Ну, пошел в карман, сунул. Стекло, да, стекло такое вроде. Наверное, не так уж просто его разбить будет. Особенно на фоне, да? Красиво. Буль-буль такой. Стекло, оно такое благородно выглядит. Не то, что какой-то там термос непонятный. Сразу увидишь, когда какое-то потемнение будет, еще что-то. Сразу помоешь. Фу, блин, на солнце жарко. Короче, вот такая вот кружечка, обзорчик. Не кружечка, бутылочка чайная, скажем так. Чайную церемонию нужно делать. Вот опять чик. Все, на. Здесь ушло, туда пришло. Вот удобно, так мобильно на посту сидишь без палева. Типа бутылка, а не чашка, уже как бы не палево. Тут у нас стращает начальство принимать еду и распивать напитки. Типа чаек из чашки. А так бутылка, что бутылка? Нормально. То же самое, что бутылка питьевая, вода, что это, какая разница? Какой чай, товарищ начальник? Первый раз слышу. Это бутылка у меня. Чай из чашек пьют обычно. Кофе, чай там. Здесь еще что угодно можно. Правда, если мелкий чай, он все-таки все равно просачивается через дырочки. А вот не знаю, если кофе заварное, кстати, грубого помола, точнее, ну не в труху молоть, если, а крупно сделать, то, в принципе, она более-менее будет держать. Хотя, мне кажется, через эти дырочки будет протекать. Все равно. Но все равно по-быстренькому можно так заварить. И она здесь настоится. Здесь настоится, точнее. Мне кажется, все кипяточка так налить. Все равно лучше, чем в чашку. Как я тоже иногда завариваю кофе, тупо в кипяток ты кидаешь и завариваешь. Кажется, надо попробовать заварной кофе так сделать. Так, что у нас 20.03, -1 с утра. Доброе бодрое утро, новости спорта Егор. Солнце проглядывается. Всячески. Сейчас неделя такая уже будет. Днем плюс стабильный, ночью 0 легкий плюс. В баньку заехать сегодня. С утра прямо. Нарушил режим, решил прогуляться, а не на машине сразу залетать в баню. Погода более-менее. Походить, подышать перед баней, после бани нормальная тема. Все что-то я с лету с машины, с работы заезжал. Давно я вот так не ходил. Сейчас запарился тапки искать.
которые у меня еще куда-то убраны были. Раньше на готове сумка всегда лежала, когда из дома выходишь. Сейчас просто, блин, привык пользоваться, что в машине. Сейчас собирался, хер знает сколько времени. Речка не особо бурная. Ну, открытая плотина слегка видно. Снега уже практически нету тут по берегам. Какие-то остатки. Как потеплее будет, и это кончится. Вдоль берега особо там не пройдешь, но грязюка, наверное. Ну вот о чем я говорю, обмелевший чуть-чуть. Обычно здесь вода корни эти подмывала. Ну, здесь как возвышаются они. Все затапливается, тут такие ручьи фигачат иногда нормальные. Дерево приспособилось, вытянулось немного вверх, по корням видно. Вот этот остров затапливается конкретно. Сейчас он на поверхности конкретно. На самом деле не так грязно. Могло бы быть. Вон утки по грязюке тут ходят. Что-то ищут. Ну, не по грязюке что-то ищут. Ходят. Семечки, всякие семена, что ли. Глинок, все дела. В принципе, пройти реально, потому что еще подморожено вот это все. И грязь не совсем повсюду. Когда полноводная река, как бы поинтереснее, вот тут прямо вообще подходит к самому вот здесь. Здесь подтапливает берег, тоже обычно вот до сюда аж. А ну, он один из 3 открыт водопадов, скажем так, как это называется. Сейчас видно будет. Красиво, когда шапки ледяные, снежные на камнях. И река, когда гонит. Сейчас уже подтаяло все. Так, одни ворота открыты, причем вот даже не полностью, посередине.
одно окно, X3 в одном вот в этом загоне. Поэтому так себе скромненько. Надо будет сделать. Кто не видел, как я купался? Думаю, что это вопрос небольшого Позавчера. времени. Надеюсь, что за лето... Хорошо пришел, я удачно. После 11 как раз народ подсвалил, первая смена. Один час сидел, под конец вообще сауна, сегодня сауна. Тем более маленькая, лепота. Фу, лепота, вообще хорошо. Хорошо, что я не ломанулся. Тут, короче, либо надо сразу после 9 прилетать, либо уже после 11. Самый рассос будет. Солнышко. Что-то прорубь расширяется плавненько. Вот такие острые углы. Я как прилетел, да, прилетел. Там вот в озере, туда, под мостом и дальше. Лестница на соплях. Обычная лестница на соплях. Вода. Прорубь, вроде лед, а там вообще вон все открытка пошла к мосту туда дальше. И там за мостом тоже открытка, только у берега. Ну все, тонкий лед, как я, блин, пропетлял позавчера. Непонятно, блин. Но я шел, я видел, что воды нету. Как раз по центру. Там течения, видимо, нету особо. Можно было так сходить нормальненько. Ну да, я что. Осталось тут синячок, тут это, ну и ноги. Ноги, вот синяк хороший такой, да? С царапинами. Ну, хорошая, кстати, стойка такая, да? Для съемок. По мне, наверное, не видно. Солнце выглядывает. Пригревает даже, вообще кайфуха. Царапины тянут. Ну, это и перцовые кости тоже. Так примерно это все выглядит. Что затянется? Ладно, тест на диабет. Если диабет, то очень долго будет затягиваться. Кровь не останавливаться, все такое. В общем, если кровь быстро прекращает идти, раны заживают, значит у тебя диабета нет. Но это такое вариант. Может быть преддиабет, ты этого долго можешь не понимать, но все равно питаться правильно. После баньки тут решил немножко присесть, подышать. Памятник Всеволоду Боброву, если что, кто не в курсе.
В те времена можно было так. Быть лучшим футболистом и лучшим хоккеистом. Сейчас хоть кем-то стать. Скамеечки обновили, урны. Кстати, раньше были такие, без спинок. Так, уточки тут пасутся. Канализация тут где-то выброс есть. Вкусняшки всякие плавают. И тепло. Вот так зоопарк. Пилит. Пилит, рубит, а я иду погулять. Вот такая ситуация в лесочке. Лес оттаял практически. Гуляю. Так что пока ничего особо не меняется. Снежку стало поменьше. Снега поменьше стало, да. Есть такое. Черноты он много повылезало. Черноты земли, черноты костра. Вон тут где-то разжигалово, бля, какое-то было. Лище, бля. Да что такое, бля? Что-то хорошо тут жгли. Кого-то сжигали. Или чего-то. Ну, тоже все идет по земельке. По сыренькой. Проталины, грязь-то. О, там кто гуляет, сейчас посмотрим. Что там по каналечку, по моему, по любимому. По речушкам моим. Что произошло? Девчонки вербы набрали. Камышей, точнее, да. Камыш в руках тащил. %70 здоровья человека, 70% и 10% медицины. Слушаю одного там чувачка умного.
Ну, видно, что вода заходила. Водоросли такие, точнее, это камыши. Столики вообще никуда не деваются, да? Алло. Да я сейчас скоро приду, да. Да, что ты хочешь? Не надо меня закармливать там. Все такое, я уже наелся. Если что. А чего надо? Хорошо. Хорошо. Угу. Давай. Вон там цапля, короче, притаилась. Сейчас я ее засниму на телефончик. Цапля огромная, короче. Вот здесь сидела на полыне, вот туда подальше чуть улетела. Рыбку там она, короче, вынюхивает, походу. Рыбак, короче, по льду пиздует. Я иду, короче, лед гуляет. Тут прорубь такая. Вау, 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 вау. Видно, да, что гуляет? Ну, тут мелко. Вон, все уже. Колено максимум. Мне нужен простор. Ну ладно, все, здесь по мелководью иду. Как бы не было опасно. Тут не глубоко. Вон рыбак здесь дует. Конечность острова. Так, что тут у нас? Что, рыбак задумался, короче, идти, не идти. Пробивает, тут хочет половить на шару рыбку. Пробить, не сверля. О, трещина, блин. Провалился, блядь. Дебил, блядь, все. Мокрые ноги. Пора пиздовать домой, блядь. Блядь. Дурак, нахуй, а. Трещинку провалился, блядь. Все, гуляния закончились. Ребята, пошел домой. Вон, блядь, здесь. Вот сюда я, короче, воткнулся, короче, черпанул. Черпанул башмаков, блядь. Нахуй, блядь. Вот так вот. А если глубина была бы, да? Вот так вот, блядь. А сегодня уже купался, мне хватит, блядь. Вон там идет, блядь. Придурок, блядь.
обходит, короче, полынью. Как я, короче, по озеру Разлив позавчера ходил. Он так же сейчас идет, блядь. Плюс-минус. Его в рот ебал. Вот на мелководье, блядь. Не черпанул. Кстати, сейчас я проверю эти ботиночки, как они держат, если ты провалишься. Bear Grylls отдыхает. Короче, сейчас вам покажу, как дело было. Ноги уже промочил. Как дело было. Вот так подходишь к полыне. Молнии. Вот так вот где-то, да? Выглядит. Плюс-минус. Идешь такой, хуйню дуешь. Сейчас я больше черпанул, блядь. А сейчас я больше черпанул. Короче, все поняли, да? Сейчас черпанул еще больше. Нифига себе льдина откололась. Вот он еще, Михалыч, блядь. Все, ребята, на лед не выходим. Проверено лично мной. Ну что это такое, блядь? Вон оно, что, Михалыч. Все, сейчас, короче, затягиваюсь нормально по всем по этим узлам. Пиздую и смотрю, как ноги будут себя чувствовать. Лед-то толстый, на самом деле, вон. Смотри, сейчас покажу подводную съемку. Понятно, да? Происходит. Ну, здесь я проваливаться начал. Тут я показал, как еще можно проваливаться. Между нами тает лед. Короче, у меня там булькает сейчас второй раз, короче, я провалился, булькает и не выходит. Мембрана типа держит. Сейчас пойду на берег вытряхну это дело. Чувак пошел обход, потому что вот тут, короче, он хотел срезать, а там, короче, полыня была. И вот он, короче, пиздует вот так вот по кругу, как я по озеру Разлив ходил. О, нормально зачерпнул. А все почему? Когда выходишь на тонкий лед, надо, короче, ботинки завязывать нормально. И тогда вот это клипание, оно просто не наберется. А сейчас набралось и не выходит. Сейчас, короче, вот до столика дойду, уже не буду париться. До столика дойду. Обратно пошел, потому что присесть особо некуда. Ну там можно, короче, вот там на дерево присесть. Сейчас пойду здесь, если не провалюсь. Тут можно провалиться, кстати. Опа. Вот тут тоже по колено глубина. Вот, вышел на твердую землю, на остров, все, там бревно я увидел. Сейчас присяду и, короче, это буду вытряхивать. Показываю, развязываю, показываю, что-то набралось мне. Видно, да? Вытекает. Из носка вытекает. Блин, песка, короче. Какой-то дубовый листик попался. Короче, Bear Grylls отдыхает. Надо стельку отжать, я думаю. Так вот, короче.
Морская вытекает. Блин, песок, короче, галимый. Зря я вышел. Нормально, зато по ноге. Зато по ноге разноска будет. Идеальная. Да, хоть стелька. Стелька хороша. Баррел. Так, носочек отожмем. Берег грелся, отдыхает. Сейчас мы, короче, нормально отожмемся. Штаны уже не буду отжимать. Штаны тоже отжимаются. Штаны сверху будут. Бля, хорошо не морозяка. А прикинь, морозяка была бы с ветром. Сейчас ветра нету вообще. Помыл носки. Точнее, постирал. Посушить особо негде. Костер. Кстати, ради прикола можно попробовать костер разжечь. Будет интересно. Надо одеться сначала. Потому что по песку, блин. Я буду пытаться тут Bear Grylls костер разжечь. Тростник этот ебучий. Бумаги особо нету. Ну а чё, куда мы торопимся, да? Выбрался на берег острова. Робинзон Крузо, вся хуйня. Сейчас мы затягиваем это дело, чтобы туда не проникало ничего. Чтобы морозяки не было. Блин, песок, конечно, он напрягает иногда, да. Что мне, короче, в Сочи нравится, что там песка нету. Там галька. Галина Ивановна и Галина Петровна. Так, кто не понял. Так вот нам вот сразу затянуть, и вода бы не попала. До стельки бы не могла не дойти. Так, что-то мне, короче, куртка это, блин, немножко мешает этим манипуляциям. Там. Баланс. Ну, еще хорошая погода такая вообще, блин. Тут со всех сторон вода подступает, кстати. Так, что у нас тут было-то, блин? У меня была, кстати, эта бумажка, блин. Так, ну что тут готовое? По-моему, розжиг вот этот вот, по идее, должен сработать, мне кажется. Да, есть процесс. О.
Так, сухие ветки, кто помнит. Так, надо прикладывать. Хорошие сухие веточки. Что-то как обычно, блин, затухает, сейчас будет, блин, все это тухнуть, блин. Надо раздувать будет. Нет, тростник не горит, короче, эта херня. Я не знаю, что нарезать. Ну не получится. Вот, тростничок горит вроде. Короче, дальше что-то он не разгорается. Посмотрим дальше, что будет. Ну а самые сухие, короче, веточки на костер подкладывать. Так, так вот и вот так вот. Здесь все падает, короче. Так, где еще что-то сухое есть у нас? Бумага. Промокашка. Короче, такой поджигальщик, короче, как обычно. Так, куча блинов будет комом, если что, предупреждаю. Давай, давай, разгорайся, блин. Что такое? Где сухие наши ветки, а? Где сухие ветки?